Письмо Хасан аль-Басри халифу Умару ибн Абдуль-Азизу. Абу Нуайм в своем известном труде Хилия аль-Аулия приводит рассказ от Ибрахима ибн Абдуллы ибн Абу аль-Асвада о том, что в один из дней один из величайших ученых ислама, Хасан аль-Басри, отправил Умару ибн Абдуль-Азизу послание, в котором было сказано: «А затем, поистине этот мир временная обитель, и никто не останется здесь навсегда, и поистине Адам был низведен сюда в наказание, а посему, о повелитель правоверных, остерегайся этого мира. Здесь запасаются тем, от чего отказываются, и богатеют тогда, когда беднеют. Каждый миг он приносит жертвы, унижая тех, кто почитает его, и делая нищим того, кто копит земные богатства. Его блага подобны яду. Вкушает его только тот, кто не знает, что это такое, и гибнет от него. Живи в этом мире, как больной, который залечивает свои раны. Он соблюдает диету, короткий период, опасаясь затяжной болезни, и терпит то, что ему неприятно, опасаясь долгого испытания. Остерегайся этого обольщающего мира, который обманывает своими красотами и дарит надежды, который прельщает и завораживает. Он словно принаряженная невеста, взоры притягиваются к ней, сердца очаровываются ею, души влюбляются в нее, но эта невеста убивает всех своих мужей. Живые не извлекают уроков из прошлого. Судьбы первых не сдерживают тех, кто следует за ними, и даже знающий об Аллахе не задумывается, когда ему рассказывают об этом мире. Влюбленный в него получает от него то, что ему нужно, обольщается, развращается и забывает о возвращении к Аллаху. Он отдает ему свое сердце, пока не споткнется о него, и тогда он начинает горько сожалеть и сильно горевать, а тем временем муки смертельной агонии уже соединяются с горечью расставания. Он покидает его в муках, так и не добившись желаемого, и не отдохнув от забот. Он отправляется в путь без провианта, неподготовленный. Остерегайся его, о повелитель правоверных, и больше всего радуйся тому, что ты сумеешь остеречься его. Потому что всякий раз, когда пользующийся земными благами находит в них покой и радость, они доставляют ему неприятность. Тот, кто вместе со своей семьей находит в них радость, обольщается, и тот, кто пользуется ими, завтра понесет убытки. В этом мире ожидания сопряжены с испытаниями, и пребывание в нем есть умирание. Его радость смешана с горем. То, что теряешь в нем, не возвращается, и никогда не знаешь, что ожидает тебя впереди. Его обещания лживы, а надежды, которые он вселяет, обманчивы. Самое чистое в нем не лишено примеси. И жизнь здесь в тягость. Здесь потомку Адама всегда угрожает опасность. И если он разумен, то ограждает себя от удовольствий и проявляет бдительность в беде. Если бы Создатель не поведал нам об этом мире и не привел притчи о нем, его все равно бы хватило, чтобы разбудить спящего и беспечного. Но Аллах предостерег от него и дал назидание. Этот мир ничего не стоит и не весит у Аллаха, и Он не взглянул на него с тех пор, как создал его. Твоему пророку Мухаммаду, да благословит его Аллах и приветствует, были показаны ключи от его сокровищниц, которые не уменьшили бы его награду у Аллаха даже на вес комариного крыла, но он отказался их принять. Он не захотел ослушаться веления своего Господа или возжелать то, что ненавистно его Создателю, или оказать почтение тому, что унизил его повелитель. Он скрыл этот мир от праведников для испытания их,
и распростер его перед своими врагами для обольщения их, чтобы обольщенный земными благами, обретя их, решил, что он достойнее других, и позабыл о том, как Аллах поступил с Мухаммадом, да благословит его Аллах и приветствует, когда тот привязывал камень к животу, чтобы притупить чувство голода. В предании сообщается, что могучий и великий Аллах сказал Мусе, мир ему: «Завидев приближающееся богатство, скажи: это из-за греха, наказание за который не было отсрочено. А завидев приближающуюся бедность, скажи: добро пожаловать, признак праведников. Если хочешь, последуй примеру того, кто был духом и словом от Аллаха, Исы ибн Марьям, Иисуса, сына Марии, мир им обоим, который говорил: моя приправа – это голод, мой девиз – это страх перед Аллахом, моя одежда – это власеница, зимой мой очаг – это первые лучи солнца, мой светильник – это луна, мое средство передвижения – это мои ноги, моя еда и мои плоды – это то, что взрастила земля. Я не имею ничего, когда засыпаю, и не имею ничего, когда просыпаюсь. Но на свете нет никого богаче меня».